Ну, скажем так, наш город настолько просяк истории, что белых пятен как бы исторических в городе практически не осталось. Здесь стоял казачий полк, то есть в Древней Руси за измену родине, сепаратизм это и является изменой родине, сажали на пике. Вот как бы мы хотим показать, что люди, если вы любите свою страну, живите в ней, любите ее, лелейте. Мы только становимся на ноги, нам мешают. Мы прожили всего три месяца в вольной Украине при пане Грушевском. Все остальное нами управляли с России и с других стран. Сейчас мы пытаемся стать самостоятельно нами. Нам пытаются опять же помешать в те века. Ну вот я хочу показать людям, что ну, может не стоит продавать родину. Хочу показать, как жестоко наказывали те времена и как мягко сейчас обходится власть с такими людьми. Может, стоит задуматься власти. Михаил, э, что бы может пожелали. Тем, кто захочет сюда приехать, в наш город, там, помахать российскими флагами, покричать ну, о присоединении тихо. к России. Ну, во-первых, я объясню ситуацию. У нас за 15 минут на блокпост собирается до полтысячи человек. На один блокпост, на один реестр. Таких блокпостов будет шесть. Ну вот, приезжайте, встретим. Сепаратизм ниже, не пройдет. Наше население от этого далеко. Нам это не надо. Мы живем в своей стране, мы ее будем защищать.